Никита, а зачем тебе пустая банка из-под горошка под капотом, привязанная к дверце? Это сигнализация. Народная, проверенная. Банка? Ну да, смотри. Тут открывает капот, дверца хлопает, банка падает, банка катится, врезается в колесо, срабатывает импульс, собака гавкает, и я просыпаюсь. Подожди, какая собака? А вот теперь внимание. А что это? Скачал лай собак с Ютуба, и он включается от вибрации. А зачем такие сложности? Потому что сигналка на аккумулятор – это дорого. А банка, она и в салате поработала, и на дежурстве.